столетию регионов и финансовой поддержки Министерства национальной политики Республики Коми. Слово предоставляется министру Роману Вениаминовичу Носкову. Дорогие друзья, уважаемые гости, очень мне сегодня приятно от Галины Ивановны Гагушевой, заместителя председателя правительства Республики Коми, от Министерства нашей национальной политики, от себя лично присутствовать на замечательном таком событии, на прекрасном событии, на презентации книги «Рассказы по истории Коми края». Безусловно, книга будет огромным подарком столетию Республики Коми. И интересно, я думаю, что не только я с удивлением прочитал, что она для младшего и среднего школьного возраста, но я уверен, что абсолютно все категории читателей с удовольствием ее прочитают. Ольга Евтихеевна, она известна в республике как кропотливый исследователь, краевед, талантливый писатель, научный деятель, и каждая ее книга, она приоткрывает, наверное, как занавеска, приоткрывает историю нашу, наше прошлое. И, безусловно, все такие книги, они приносят новые знания. Они учат чему-то новому и учат, наверное, добру. Поэтому хочу выразить огромную благодарность, огромное спасибо, благодарить вас за ваш труд, пожелать вам новых творческих успехов. Кузнем да Буршу. Хотя Роман Вениаминович сказал что-то детям младших, вот это нам, понимаете, потому что такие, как Ольга Евтихеевна, исследователи, они все равно будут копаться в истории нашей Родины, нашего края. А вот те, которые занимаются другими вещами, для них на доступном языке, с интересом, это, наверное, даже больше нужно. И не только для Коми края, а и для всех гостей, которые к нам приезжают. К сожалению, в этом году не так много их будет, но мы потихоньку по одному уже принимаем. Совсем недавно в рамках амбассадора у нас была гостья из Москвы, и у нее не хватало слов, чтобы рассказать, насколько она впечатлена нашей природой, нашими жителями. И вот жалко, что не было этой книги, чтобы ей подарить, и она уже на доступном языке могла бы это нести всем остальным. Спасибо, Ольга Евтихеевна, за ваш труд, и мы надеемся, что это только начало. Мы очень горды тем, что нам сегодня досталось презентовать эту книжку. И скажу честно, я воспользовалась уже этим положением, прочитала ее вчера вечером, за один вечер. Очень прекрасно написанным языком, хорошими иллюстрациями, хорошими фотографиями, прекрасное издание. Хочу, конечно, поблагодарить Ольгу Евтихеевну и сказать, она является нашим давним другом в библиотеке. И регулярно, и мы этому очень рады, пополняет наши фонды своими трудами. И хочу продиктовать, прочитать ее добрые пожелания в нашей библиотеке, которые она оставляет в книжках. Любимому мною отделу краеведческой национальной литературы с добрыми пожеланиями, Национальной библиотеке Республики Коми от автора-составителя книги с благодарностью и добрыми пожеланиями, отделу краеведения Национальной библиотеки. В этом отделе работают самые замечательные люди. Поэтому, Ольга Евтихеевна, прошу вас, пополняйте нашу коллекцию отзывов. Они, кстати, размещены на сайте нашей библиотеки, и каждый читатель может с ними познакомиться. Всего хорошего, творческих успехов и здоровья. Конечно, мы очень ценим каждого человека, входящего в ученый совет нашего музея, потому что это всегда очень добрый взгляд, всегда на какие-то выставки, издания, которые мы делаем. Это всегда и может быть критика историка, это всегда какие-то напутствия хорошие. Поэтому я искренне желаю, чтобы ваше литературное творчество, потому что оно вот не только научное, да, узконаучное, потому что изучить архивы, мы знаем, что Ольга Евтихеевна очень много лет провела в архивах, в разных,
не только нашей республики, Петербурга и других. И ей написаны многие книги, которыми мы продолжаем пользоваться и черпать оттуда бесконечный материал для наших экскурсий. Ну и она вот умеет так популяризировать. Это очень важно для того, чтобы наша история, наша культура была интересна. Интересна молодому поколению, интересна тем людям, которые здесь живут, может быть, иногда много десятилетий, но какие-то факты даже не знают, а вот благодаря таким изданиям узнают и ценят, восхищаются нашим регионом со столетней историей. Ольга Стихеевна, я вас поздравляю и благодарна вам за то, что вы всегда с нами. Тоже хочется поздравить Ольгу Стихеевну с выходом книги. Естественно, так сказать, и союз писателей, и, наверное, все вот ученые, такая научно-популярная литература, они нужны для того, чтобы вот сохранять историческую память. Это общая задача, просто мы это делаем уже в различные формы. Потому что научно-популярная форма – это практически писательская форма. Вот Елена Васильевна не смогла сегодня быть, наш председатель. Она просила передать этот журнал, где есть уже какой-то перевод части в форме. Прежде всего, я хочу сказать вам слова благодарности за то, что вы нашли время, возможность, желание для того, чтобы прийти сюда, оторвавшись от ваших очень важных, неотложных дел, и разделить со мной радость по поводу издания книги. Теперь о книге. Значит, первое издание вышло в 2010 году. И хочу сказать, что я благодарна, конечно, издательству «Амбурс», которому Антонине Ивановне Трошевой, и коллективу ее, с которым я сотрудничаю уже вот на протяжении многих лет, что эта книга появилась. И благодарна Елене Васильевне Козловой, которая перевела книгу на коми язык. И потом книга была еще озвучена для слабовидящих читателей. И как-то вот эта книга, она пришлась по душе читателям, она довольно быстро разошлась. И я человек, у которого там более 200 научных трудов, как-то стала популярной благодаря этой книге, рассказы по истории Коми-края, потому что на конференциях ко мне стали подходить незнакомые мне люди. Это музейные работники, библиотекари, которые говорили о том, что прочли, что очень понравилось. Ну и, наверное, это как-то вселяло в меня уверенность, что я на правильном пути, на правильной дороге идете, товарищи. Ну и всегда, когда мы готовим какие-то издания, мы, наверное, думаем, зачем, для кого и о чем. Вот зачем. Дело все в том, что я на протяжении многих лет была преподавателем любимого горячо мной университета Сыктывкарского государственного и преподавала такой предмет, как история Республики Коми. Но я достаточно много общалась со школьниками на разных конференциях. Я очень много слышала высказывания о том, что нужна литература по истории Коми-края, но такая популярная, которую хотели бы читать не только, скажем, в учебных заведениях, но хотели бы читать родители, хотели бы читать все, которые желают побольше узнать. Ну а так как я много лет работала в архивах национальном нашем города Сыктывкара, Архангельска, Вологды, Петербурга, накопила очень большой материал, и я подумала, что нужно этот материал каким-то образом использовать. И, наверное, моя главная задача была пробудить интерес к истории Коми-края, вот, вызвать интерес, чтобы люди, которые прочли вот эти рассказы, им захотелось узнать еще больше, может быть, более сложного уровня и восприятия и так далее. И хочу сказать, что особенно сейчас литература такого плана, наверное, нужна вдвойне, потому что в школах очень многие дети выбирают историю, этнографию, литературу по истории Коми. И мне кажется, что вот эта ниша подготовки научно-популярной литературы для, скажем, учащихся разных типов учебных заведений, для взрослого населения, она не заполнена до конца. Я хочу сказать, что, конечно, картина изменилась.
В настоящее время у нас есть издания интересные, очень качественно подготовленные, оформленные, но мне кажется, что надо еще в этом направлении работать и работать. И вот когда я, допустим, в библиотеке Салтыкова-Щедрина, тогда еще Ленинграда, читала о том, как о коме зырянах пишут во многих журналах, российских журналах, журнал «Госимущество», журнал «Народное образование», «Солнышко», «Путеводный огонек» и многие-многие другие. Я удивлялась, я думала, ну надо же, то есть я сама об этом не знала, и, конечно, познакомившись с таким материалом, я думаю, что хотелось поделиться этим материалом, донести как можно больше, до большего количества читателей. И теперь для кого? Для кого? Я думаю, для всех. Потому что родителям тоже нужно знать по истории Коми края. И просто кто-то приехал в нашу республику, решил что-то узнать побольше. Я думаю, что эта литература будет полезна. О чем? О ком? О народе Коми, о его жизни, которая была очень такой трудной, насыщенной, разнообразными занятиями. И в семьях христианских уделяли большое внимание детям и подготовке детей к нелегкому крестьянскому труду. И я думаю, знаете, вот нам с вами есть чему поучиться. У коми, которые жили до революции, поучиться семейным отношениям к детям. Вот эта вот коллективная помощь или помощь, когда строились дома и так далее, то есть то, что она, может быть, еще в некоторых районах и до сегодняшнего дня живет. И очень интересные характеристики коми человека. Все отмечали такие черты характера, как его доброжелательность, как всегда угощали чем-то, не отпускали без того, чтобы накормить какими-то, тем, что было. Вот эта открытость, отсутствие замков и так далее, и так далее. И я хочу сказать, что вот этот вот раздел, он очень такой достаточно интересный. Российские журналы о коми зырянах. Я хочу сказать, что как это начинающий человек, который впервые писал вот эту нашу популярную литературу, конечно, я испытывала творческие муки. Много раз мне хотелось плюнуть. Я очень жалела, что я связалась с этим делом, лучше я научную статью написала. Это, уже есть навык подготовки научных изданий. Тут у меня навыка не было. И, конечно, слова благодарности моей дочери Марии Андреевне, которая по первому образованию, она учитель начальных классов. И она меня учила, где поставить точку, где сократить предложение длинное, это не поймут, это надо заменить и так далее, и так далее. То есть я пришла в такую школу обучения, очень важную и очень нужную. Я хочу сказать, что первое издание вышло в 2010 году, прошло 11 лет. То есть, конечно, я помню, что я все давала себе слово не связываться, завязать и все прочее, но не выдержала. Думаю, нет, надо еще поработать. И второе издание, оно, конечно, дополненное. То есть там характеристика нашего города Высоцкая, такие интересные сюжеты, как празднование 300-летия династии Романовых, как визит князя Великого Сергея Александровича. Там разговор продолжается, начатый в первом издании, о наших знаменитых земляках. Это и Цембер Андрей Андреевич, и Василий Николаевич Лапкин. И кроме того, конечно, особое внимание уделено материалам коми на страницах журналов российских, которых было много и которые писали об этом. И я хочу сказать, что, конечно, я очень благодарна Министерству национальной политики, потому что мало написать. Надо эту книгу куда-то пристроить, надо, чтобы она была издана. И, честно говоря, Дмитрий Георгиевич Карапутин, выпускник СГУ, мой дипломник, он мне подсказал, что нужно сходить в Министерство национальной политики, там хорошие люди, помогут. Как сказать, меня направили, я пошла.
честно скажу, я редко встречаюсь с министрами, но Галина Ивановна Габушева, она, конечно, подкупила меня своей доброжелательностью, своей готовностью помочь, как бы не на словах, что приходите через месяц, мы посмотрим. То есть она выяснила ситуацию и сказала, что да, у нас есть такая возможность, мы опубликуем. Поэтому, конечно, мы такие слова благодарности. Ну, вот раз я говорила о словах благодарности, для меня это очень важно. Чтобы не забыть, я хочу еще назвать несколько человек. Это Нина Васильевна Захарова, которая мне помогала в наборе, которая тоже меня поддерживала, когда в жуткие морозы я бегала, собирала отзывы, она говорила, ничего, отойдете от мороза. И Министерство национальной политики, слова благодарности Юлии Валерьяновне Чуяшковой, это Елене Григорьевне Познаревой, прошу прощения, и Национальная библиотека, это Анна Валерьяновна Познарева и Елена Андреевна Логинова, которые очень доброжелательно отнеслись, помогали и готовили презентацию. И вот говорят, что никогда не говори никогда. Вот после того, как я выслушала добрые слова в мой адрес, я, конечно, понимаю, я реалист, что есть определенная доля преувеличения, но тем не менее, когда вот, видишь себе такое отношение со стороны Министерства национальной политики, то, наверное, хочется писать и творить. Ну и Роману Вениаминовичу я уже сказала, что он обречен, что при Борове Валерия Ивановича вышла книга, посвященная тоже Поминову, сейчас вышла, но, наверное, сейчас остается Роман Вениаминович. Я хочу закончить свое выступление словами Эльвиры Викторовны Ротте, моего друга, моей однокурсницы, которая сказала, что книга как старый добрый друг. Читай ее, вспоминаешь то, что ты уже знаешь, и узнаешь что-то новое. Я всем вам желаю приятного чтения. Спасибо. Конечно, мы здесь пишем, что это книга для младшего и среднего школьников, но мне интересно всем. И то, что эта книга получилась, вы знаете, вот сейчас немножко вспомню историю, когда она вышла, вот, ее распространили, там, тогда была другая схема распространения. Часть тиража поместили в одно из производительных учреждений на складе. Ну, наши ребята увезли книжку, на следующий день я должна была поехать накладными, там, печатку поставить для отчета, да, денежных средств. Да. Захожу в это здание, иду к секретарю и вижу, что она очень увлечена чем-то занята. Причем она такой за столом и читает эту книгу. Ну, потом она мне сказала, куда мне пройти, захожу в одно помещение, там бухгалтера сидят, смотрю, у каждого эта книга. Так, мне уже стало интересно. Иду к бухгалтеру главному, который вот у этого документа, она вся обложена вот этими всякими бумагами, как это обычно бывает в бухгалтерии. И я говорю, вот мне нужны накладные, она меня не понимает, что от нее хочу. Потом а потом вижу, вот краешек вот книжки, да, мне говорит, а вот же, вот эту книгу вам вчера завезли. Пожалуйста, подпишите мне это. А это, вы что, не Москва, что ли? А я у меня вот тут, как для московские книги. Я говорю, нет, это мы. Слушайте, так интересно. Я говорю, вообще-то книги не читаю, компьютер у меня уже перед глазами, там уже ничего не вижу, но мы вчера с внуком с удовольствием прочитали. Я вышла туда очень горда, что вот у нас книга получилась. Ну, вот прошло 10 лет, и мы снова вернулись к этой книге. Конечно, мы немножко на ней поработали, там и внутри, там и редактура была. И у нас было, чесались вот руки, вот нам хотелось что-то там поменять. Но когда мы стали менять, нам очень не понравилось, что мы делаем. И мы поняли, что она очень органичная. И все на месте, и все иллюстрации. И вот, ну, в общем, мы оставили все как есть. Отдельная глава в книге «Рассказы про историю Коми края» посвящена литературе и образованию. Зарождение коми литературы связано с именем Ивана Алексеевича Куратова. Его стихи прозвучат сегодня в исполнении учителя истории 35-й школы, выпускника Сыктывкарского государственного университета имени Екатерины Сорокина Руслана Аликперова. Иван Алексеевич Куратов. «Когда с тобой мы ночью целовались». Перевод Юрия Пиона. Сейчас начну. Когда с тобой мы целовались, нежных глаз не замечал.
только звездных работ в ночи мерцал. Мы ж на него спокойно любовались. Вот, сверкая с него звездочка упала. Море синему рассказало все о нас. Море, все это, в тот же час веслу рыбаку рассказала. Рыбаку веслу о том же нашептала. Следом и рыбак летел разлюбезный. Песню в этой ночи наш класс зовет. Парни, девы из здешних городов и все увлечены до ныне этой песней. Ивана Алексеевича Куратова на том языке прочитает заведующий литературным музеем Куратова Яна Григорьевна Колокова. Помню, года будет хорошо, туда мне сия ОЗСР народа. Тая кылмен дона, нету, нича, гора, вуна да сен ужас, пылырсен кора. Тая муса кылмен, чой волшебнитын, тая кылмен мены, айма душевен. Тая кыллешница, щеломенные кылы, имя медвой сына, нежненько чудо. Это стихотворение Ивана Куратова было написано в годы учебы в Вологодской духовной семинарии. Он был еще совсем юношей, это 1857 год. И, конечно же, он большие надежды возлагает на то, что после него будут другие поэты и зародится новая литература в истории нашего народа. И действительно, это, наверное, золотое время, 19 век в истории нашего народа, потому что только у нашего народа, у кони среди темного сына народа, в 19 веке появляется свой поэт. Это Иван Куратов со своей поэзией и зарождение нашей кони литературы. И вот за эту книгу, Ольга Никитиновна, вам огромное спасибо. Больших сил вам, здоровья и дальнейших творческих успехов. Спасибо. В Российской империи издавали журналы, на страницах которых публиковались материалы разных народов, в том числе охоты. Вот одна из публикаций из научно-популярного издания «Народы России». В ходу на Руси слывет под особым названием зырянки, зырянская белка. Этот маленький зверек любит кедровые орехи, сосновые шишки и, прыгая с невероятной легкостью по деревьям, разыскивает себе пищу. А в случае неурожая или лесных пожаров переселяется большими стадами за Урал, в сибирские леса. При этих переселениях белки, подняв свои пушистые хвосты, как паруса, переплывают большие реки, проходят иногда через зырянские селения, пробиваются по крышам, перебегают через улицу. И выгодно промышленникам напасть глубокой осенью на такое переселяющееся стадо. Осенняя и зимняя белка самая лучшая. Весной же и летом она некрасива. Мех на ней короткий и много рыжих волос. Самыми лучшими считаются кедровые белки, которые водятся в кедровых лесах на Печоре. Вообще же в Зырянском крае белки такое множество, и они так плодовиты, что беличий промысел считается самым выгодным, и охотники иной раз белок по целым дням ловят. А сегодня в роли охотников мы попросим быть наших гостей. Получите, пожалуйста, ваше охотничье снаряжение. Наши помощники сейчас раздадут вам их. И мы отправляемся на охоту. Ваша задача – поймать, то есть правильно назвать животных, которые упоминаются в презентуемой сегодня книге. Их изображение вы увидите на экране.
из 7? 5 из 7, Да, кто-то еще да. есть? Давайте, выходите, мы вас, на вас посмотрим, пожалуйста. Фотография на память. Я, кстати, студентка Ольги Никитичны. Очень ей благодарна. Очень. Спасибо огромное, Ольге Никитичне. Следующая страница. Коми-край в годы Первой мировой войны. В армию за годы войны было призвано 57% всех мужчин Коми-края. Многие обращались с просьбами о зачислении их в армию на службу охотников, то есть добровольцами. Некоторые жители Коми-края, участвовавшие в военных сражениях, попадали в плен. Солдаты проявляли смелость и отвагу в бою, а родные с нетерпением ждали писем от них. Некоторые из них сегодня прозвучат в исполнении Руслана Аликперова. Для неграмотных солдат в типографиях были набраны тексты писем. Предлагаю вашему вниманию одну из них. Дорогая любимая жена моя, шлю тебе, дорогая моя, весточку о себе из дальней сторонушки. Я, слава Богу, жив и здоров, и бодро себя чувствую. Пиши, как здоровье твое, и дорогих наших деток. Если бы ты только знала, как подчас тоскует сердце мое по вам. И если бы, кажется, я имел крылья, то прилетел бы к вам. Прижал бы вас к сердцу и расцеловал бы от души. Еще один раздел презентуемой книги посвящен лесной промышленности. Российские иностранные промышленники проявляли интерес к лесным богатствам Коми-края. Древесина использовалась в строительстве, шла на изготовление шпал для железных дорог, спичек. Рабочей силой на заготовках из сплаве леса были тысячи коми-крестьян. Они становились наемными рабочими на время, осенью и зимой, когда были свободны от сельскохозяйственных работ. В лесозаготовках принимали участие не только бедные крестьяне, но и среднего достатка и зажиточные. Работа по заготовке леса требовала большой физической силы. Трудились мужчины. Подростки вывозили срубленный лес к берегам рек. Иногда привлекались и женщины. Технический уровень лесозаготовок был примитивным. Использовались топоры, позднее двуручная пила. А есть ли у нас среди гостей сегодня желающие поработать с двуручной пилой? Пожалуйста, на сцену. Хватит или еще? Давайте еще! Но наши гости на славу потрудились. А у нас осталась неразгаданная викторина. Вип-запрос. На вопросы отвечаем максимально быстро. Одним словом или с переводом. Коми и русский вариант. Небольшая коса с короткой ручкой и изогнутым лезвием. Правильно. Нечистый дух, вызывающий болезни, который проникает в тело человека в форме жучка или бабочки. Шева. Вот здесь правильно ответы были. Наиболее почитаемое животное тотем у Коми. Медведь. Здесь, по-моему, целый ряд. Знак, метка, клеймо, означающий личную и семейную собственность. Пас. Вот здесь добровольное объединение охотников или рыболовов для организации коллективной охоты и рыбной ловли. Артель. Псевдоним первого коми-поэта Ивана Куратова, образованный от коми-слова со значением «изнанка, обратная сторона». Гугов. Денежная единица пермян. Ур. Два человека, по-моему, ответили правильно. Посчитайте, пожалуйста, свои жетоны. Кто набрал наибольшее количество жетонов? У нас, по-моему, дружба. Итак, подарки мы будем раздавать таким образом, как распределялся укол между рыбаками в артели. Из книги, из главы «Охотники и рыболовы» читаем. Пойманную рыбу раскладывали на берегу кучками по числу рыбаков. Кучки не всегда были одинаковыми, поэтому прибегали к жребию. Для этого выбирали 2 человек.
увидеть углов. Так. Один из них становился спиной к рыбе, а другой произвольно выбирал какую-либо кучку и спрашивал, кому отдать. Первый, не оборачиваясь, называл любого из участников. Анна Валерьевна спрашивает, кому отдать, а Ольга Евгеньевна говорит, кому это перезадать. И так, пока рыба не кончится. Хочу сказать, давайте начнем с учителя истории Татьяна, которая в девичестве была Лубянкина. Ой, можно оставить себе? Хорошо. Тоже нашему человеку, выпускница СГУ. Ну, я хочу сказать, что директор института всегда особо нуждается в ручке. Работала в Ольге Евгеньевне. Я сегодня говорила об этой книжке. Я хочу, и она сказала, что вот она не вытерпела и связалась. Я думаю, что она не вытерпит и в дальнейшем. Потому что это человек, который является вообще подвижником в плане популяризации истории Коми и исследования истории Коми. Это ее не первая книжка, и она известна не только в нашей республике, потому что один из учебников для студентов они вместе с профессором Харунжей подготовили по гранту финского общества Кострена. И он был, этот учебник достаточно популярен не только в республике Коми, его знали и за рубежом. И Ольга Евтихеевна настолько творческий человек, не только в написании, вот она этот жанр освоила, это очень сложный жанр. Это не каждому дано популярно написать о научной информации, о научных данных. Дело в том, что она как преподаватель и как подвижник с такой любовью относится к своему предмету. У нее каждое занятие это срежиссировано, ни больше, ни меньше. Поэтому она не случайно, она заслуженный деятель, заслуженный работник Республики Коми и новатор, преподаватель-новатор, так бы я ее охарактеризовала. Ольга Евтихеевна, я вас еще раз поздравляю с этим замечательным успехом, и я думаю, что вы продолжите свое дело. Я очень рада присутствовать сегодня на вашей презентации. Мы знакомы с вами, наверное, больше 30 лет, да? И мне хотелось бы остановиться еще на одной стороне тех, в общем-то, книг, которые изданы Ольгой Евтихеевной. Потому что сегодня одной из национальных идей, объявленных в нашей стране, это патриотизм. Вот очень часто мы не знаем, патриотизм, а с чего начинается патриотизм? А с того, с чего начинается Родина. А Родина начинается с того места, где ты появился на свет. И только, наверное, на основании вот той исторической памяти, которая генетически в нас заложена, да, на основании тех моментов, которые вообще были в нашей стране, на нашей земле, где мы родились, наверное, отсюда и начинается патриотизм. Поэтому вот все книги Ольги Евтихеевны, они вот это и есть. То патриотическое начало, которое закладывается через чувства, да, через то чтение, которое мы читаем. И здесь вот я хочу привести два факта, чтобы не путаться, я их написала. Книжка, в которой написано, вот один из таких важных моментов – это поддержка статуса учителя, которая была в конце 19-го, начале 20 веков. Вот мне вообще интересным показался факт о том, что учителей награждали медалью за усердие. И причем тот учитель, который получил эту медаль за усердие, его портрет вывешивался в школе не на то время, когда он работал, навсегда. То есть вот сегодня мы об этом много говорим, а вот об этом думали в то время, когда вообще развивалось образование в Республике Коми. А сколько было меценатов в то время, которые всячески поддерживали образование, а как строили здания школ на века. Вот гимназия Пушкина на улице Орджоникидзе. Она ведь соответствует по всем современным требованиям и стоит до сих пор.
Поэтому я думаю, что на это, наверное, надо обращать внимание. И вообще очень много интересных фактов, и какие дипломы выдавались, да, и во всех дипломах было понятно, какой это был исторический момент. Это очень много интересных фактов, которые были изложены, а для этого, конечно, требовался огромный труд, обобщение этого материала, и потом написание так, чтобы могли читать дети, могли читать родители. Как пишет Владимир Владимирович Путин, да, что для чего нам вообще нужна такая работа, потому что воспитание гармонично развитой и социально ответственной личности возможно только на основе духовно-нравственных ценностей народов Российской Федерации, истории и национально-культурных традиций, которые и заложены сегодня Ольгой Евтихеевной, и это ведь не на сегодня, это на века. Поэтому я, Ольга Евтихеевна, от души вас поздравляю вот с таким значимым событием сегодня в вашей жизни и желаю вам, в общем-то, дальнейших изысканий. Я знаю, что вы на этом не закончите, потому что я вас хорошо знаю. И вообще реализация всех ваших творческих замыслов. На сцену приглашаем руководителя детского балетного театра «Аленький цветочек» Галину Юрьевну Ширяеву. Презентации Галина Юрьевна Ширяева и балет. Потому что я знаю очень хорошо Ольгу Евтихеевну, очень ее люблю. И вчера еще Сергей Давидович Ростов как раз еще раз говорили о том, что ваша книга – это встреча с другом. И это правда, мы обсуждали этот момент. Вот. А вообще написано, это очень добрая книга. И знаете, я вчера читала ее вечером, и мне казалось, что я должна сидеть, здесь у меня должны быть дети, мои личные, которым я должна читать эту книгу. Вы знаете, мы читаем обычно сказку. Я не ученый человек, поэтому я тут эмоционально хочу сказать. Знаете, сказки – замечательная вещь. Они учат состраданию, милосердию, они учат правилам поведения в жизни. А чего нам не хватает сегодня? Любви к родине. И сегодня это много говорилось об этом. И эта книга, она правда учит любить свою родину. Мы вроде как все из Коми республики, мы все знаем немножечко нашу историю, да, мы думаем, что раз мы здесь живем, вот я вот родилась, все, я люблю свою республику, а я много знаю, а нет. И вот когда я вчера читала, это правда как встреча со старым другом, ну где-то я там чего-то помнила, и я заново прочла это, я освежила своей памяти. И это необыкновенно важно. Я сейчас говорю, вот я вот, оказывается, волнуюсь, и даже мурашки у меня, потому что я считаю, что это очень важно передавать, читать эту книгу, особенно детям. Сначала мне тоже смысл, ну как это, для младших и средних школьников, да как, это правда, мы сами среднее младшее звено, которые должны восполнить то, чего мы не знаем. Спасибо огромное-преогромное за такую чудесную книгу. Люблю 6-0. Просим выступить Ларису Ивановну Молокову, Национальный музей. Знаете, я сегодня сижу, слушаю все речи о моей однокурснице и думаю, как же мне в жизни повезло, что мы, начиная с первого курса института, жили вместе, учились вместе, дружим всю жизнь. И, конечно же, вот Оля, можно я тебя так назову? Все наши однокурсники, все, кто у нас на связи в интернете и кто живет в городе, искренне тебя поздравляю. Я думаю, что Оля помнит о том, что когда вышло ее первое издание, и все последующие 10 лет мы ее, можно сказать, клевали. А когда же дальше? А когда же следующая книга? И она нам обещала. Молодец, обещание выполнила. Я думаю, что даже зная на примере своих внучек о том, что книга эта просто замечательная, потому что на уроках дети ее могут использовать как основное пособие по истории нашего края. И это замечательно. Хочу сказать, что, знаете, вот прозвучало так много добрых слов, замечательно. Я подумала, ну, наверное, чаще нужно говорить друг другу добрые слова, как-то вдохновлять. Вот вы меня вдохновили. Я подумала, сейчас пойду чай попью вместе с вами, пойду и сяду писать по советскому периоду. Всего доброго, спасибо всем большое.